анестезию. Сейчас мы будем делать ботулотоксин 3 зоны: межброви, лоб, глаза. Мы делаем такую процедуру раз в полгода. Обязательно всем мужьям нужно делать ботулотоксин, чтобы они были красивые, такие же, как и вы, девочки. И вам тоже надо. Раз в полгода все приходим дружненько ко мне на ботокс, приводим своих мам, бабушек, дедушек. Правда же? Угу. Все, поехали, значит. Глазки закрыты, глазки мы не открываем. Тебе страшно? Да. Ничего страшного, потерпишь.